Так, всем привет, дорогие друзья. Доделал я камин. Практически покрасить надо. Даже поклевал здесь. Высохнет сейчас. Надо будет все это шлифануть. Покрасить еще вот здесь. Там тоже решили сделать вот так. Я убежал. Короче, все это зашлифуется аккуратненько, красивенько туда-сюда. И ну так вот получится. Вот такой вот огонь как будто бы. О, горячо. Ну вот, как-то так. Тут я еще тоже красить буду. Пробовал наждачку скурить. Наверное, все-таки белым просто сделаю и все. А там уже. В дальнейшем можно и стекли попробовать другим цветом и так далее. А так чисто белый получается. Вот так вот.